Вітаю, друзі! Ви на каналі Паралельні Світи. Мене звати Анастасія Великоїван на зв'язку з нами астролог Влад Рос Влади. Я вас вітаю. Хочу поговорити про останні дуже гучні події в Україні, тому що Верховна Рада України. Ам... Прийняла таки закон про ліквідацію САП та НАБУ. А президент Володимир Зеленський в той же день його підписав. Насправді цей закон вплине на антикорупційну систему в Україні і вчора вже почалися мітинги українців проти влади. А представники влади ЄС заявили про своє так би мовити занепокоєння, як це вплине на внутрішню обстановку в Україні, і чи можливий взагалі у нас третій майдан? Ну, никак. На ретроградном Меркурии вообще ничего не может происходить. Uh -huh. Никакой еще и Майдан. А вот какие-то заворушения или протесты ничем не окончатся. Марс, планета всякого рода заворушений, протестов да, в соединении с Кету. А Марс это протесты, революция. А Кету, все это, есть такая планета эффективная в астрологии, есть Раху, которая все разрастается, дает мощные энергии и силу, и Кета, которая все забирает ничего не будет. Да. Поэтому, конечно же, вчера у нас э, э, спровоцировали все эти э, мини-майданы партия ЕС, вернее, Петр Порошенко, который санкционировал. Таким образом он хотел отомстить. А, ну и там еще братья Кличко подключились, на которых тоже там много всяких судебных разбирательств идет. Ну а что там они сделали, эти всякие НАБУ, САП, э, в общем, за последние 10 лет, но ну, если и было какое-то расследование одно или два в год, и то там судебное разбирательство идут, огромные финансы, деньги этим значит, платятся значит, следователям там, и другим, и ни к чему это не приводит от слова совсем, потому что нет независимого до сих пор антикоррупционного суда, который был связан, например, с ними. Да. А поэтому все дела, они, в общем, задерживались. В судах ни к чему это не приводило, а чаще еще оказывается, что они сидели на деньгах Российской Федерации. И это, дорогие друзья, доказано. Они брали московские деньги. И следующее дело, на кого они должны были завести, дорогие друзья, это для вас инсайт, это Андрей Ермак. Mm -hmm. Они хотели сейчас посадить или завести уголовное дело против Андрея Ермака. Конечно же взбесился Зеленский, он, блин, был разъярен и за одни сутки провел все, что можно быть, понимаете? То есть вы можете себе представить, чтобы такой закон был проведен буквально за одни сутки, и даже Юлия Тимошенко за него яростно агитировала. Но если уже Юлия Тимошенко агитирует, ну значит все, значит они не пройдут, русские не пройдут, да, дорогие друзья. Поэтому я считаю, что это все это высосано из пальцев значит, из пальца. А, значит, Петр Порошенко решил отомстить а, значит, за свои, за санкции против себя, а, против Владимира Зеленского. А Зеленский уже не терпит рашу вообще ни в каком проявлении, тем более они берут взятки от Москвы. Все, НАБУ, САП, взяточники московские с ними покончены. Прекрасное решение, вернее, не очень прекрасное решение Зеленского, потому что сейчас... Начнутся вообще думать, а стоит ли, значит, Шенген продлевать украинцам, то есть безвизовый режим там и так далее. Но он был вчера аффективен. Зеленский, знаете, как быстро он подписал. Просто он считает, что он очень прав. А uh -huh. мы понимаем, что любую бумагу, которую ты подпишешь на ретроградной Меркурии, можно потом переподписать. Поэтому, дорогие друзья, не уверен, что... Зеленский подписал этот закон о ретроградном Меркурии, что этот закон продержится долго. Так что у сторонников ЕС и Петра Порошенко по-другому -по парохоботов есть все шансы, что закон может откатиться. Власне, всі українці також не впевнені, що це було правильне рішення. Проте, чи можливо, що станеться так, що ем, з'явиться якась інша антикорупційна структура в Україні найближчим часом? Можливо, саме це нам не договорюють. Принаймні, в міжнародній політиці і в українській політиці має бути якась установа, яка буде регулювати ці корупційні схеми, розкривати їх, саджати за них і так далі. Чи з'явиться нова структура в нашій владі? Она может быть переименована, как-то по-новому названа, но она уже будет точно украинская и точно не будет, как говорила Юлия Тимошенко, связана с Европой. Потому что если у нас есть своя собственная структура антикоррупционная, да, то мы не зависим от Европы, являемся суверенной, суверенной страной. А да, когда нами тут помыкают, там, тем более из Штатов, Пока был Джо Байден, конечно, мы не могли ни в коем случае расформировать НАБУ, mm -hmm. ни в коем случае. Ну а Дональду Трампу наплевать на всякие НАБУ там и так далее. Тем более он совершенно недавно USAID там расформировал, и вот очень многие сторонники USAID просто вот сейчас они вышли, там устроили, значит, там вроде был не Майдан, а возле театра Ивана Франко вот это все действовало. Okay. В общем, ну вот, да, говорите, и детей не будут деньги получать, ни саб, ни набу. А, правда... Я считаю, что Зеленский погорячился. Я считаю, что он принял неправильное решение, что все равно на ретроградном Меркурии он может потом переделать. Это и действительно у нас будут уже украинские сабы набу. Но это правильное решение, вот мне так кажется. За 10 лет с 2014 года они ничего, никого не посадили практически, никого. 10 лет холостого хода. Проте, чи може через цю подію, через цей закон взагалі заблокувати Україні вступ до Євросоюзу та НАТО, як Ви вважаєте? Пока идет война, нет, нам им будуть помогать, нам будуть продвигать нас. Главное, чем быстрее война закончится, тем будет лучше. Я считаю, что все, это, все должно все-таки произойти чудо. И в 2029-30 году мы все-таки войдем в ЕС. Если война, конечно, не завершится раньше. Да. А, ну а Фри, Фридрих Мерц говорит, что 34 год, ну, мне кажется, это очень пессимистично. Я зрозуміла вас. Проте питання все ж таки залишається відкритим. Чи дійсно Зеленський і Єрмак разом з ним можуть повністю нині узурпувати владу в Україні, приймаючи подібні закони, і чи повернемося ми рухаючись цим шляхом до часів, наприклад, Януковича, до того самого 2013 року? Не, ну там полная мародерская могла стать страна, полностью теряющая суверенитет, идущая под Москву. Он хотел продаться за 15 миллиардов долларов. 3 миллиарда он уже был получил, короче, да. Но Майдан в 2014 году начал противостоять всему этому, вернее, еще зимой 2013 И после избития детей да, на площади все стало ясно, с этой властью. У нас не будет такого, я считаю, до сих пор у нас нет авторитарной власти. Все считают, что Зеленский это новый путлер. Нет, дорогие друзья, абсолютно нет. Могу вам сказать и дальше, да, у нас немножко такая а, та самая демократия еще такого зародышного состояния, но она абсолютно все еще демократия. И можно хаять Зеленского, говорить, какой он хреновый, там, поливать его грязью. Дорогие друзья, перепосты каких-либо людей, или, например, моего, моего сайта, да, вот, который закрыт в Российской Федерации, сейчас наказывают. И могут дать 5 лет, если они зайдут на сайт Влада Роса. Кстати, у меня есть такой сайт Влад Рос, там все мои услуги, заказывайте обязательно. Поэтому у нас еще более-менее демократия, можно хаять президента, а вот заказать услуги, например, из России для, для сайта Влада Росса уже невозможно. Я зрозуміла вас. А, знаєте, на мітингах, про які ми з вами говоримо, ось були присутні брати Кличко. Власне, чи можете ви нам сказати, як Володимир Зеленський відреагував на їхню присутність на мітингу? І чи дійсно між Віталієм Кличко і офісом президенту саме зараз є холодна війна, як кажуть, в куларах? Ой, там дуже дальше давня війна. вона ще йде... С тех времен, еще с 2019 года, как только Зеленский стал президентом, там был еще Андрей Богдан, вообще он говорил: давай снимем, вообще Кличко снесем его. Ну вы же понимаете, что Киевом Кличко правит, дорогие друзья. Сейчас вы сейчас все откройте глаза, вот, внимательно, да, услышите, да, и будьте поражены. Киевом до сих пор правит правая рука Януковича Левочкин. Вот. А вот на невозможно снести. Понимаете, в чем дело? Да, да, да. Поэтому да, можно снести и Кличка, тысячу раз снести, а на невозможно. Понимаете? Всех вас разочарую, дорогие друзья. Когда вы, когда вы голосовали за мэра Киева Кличко, вы голосовали за Левочкина. Вот так. Понимаете, в чем дело? Неприємна інформація, чесно кажучи, для всіх, хто голосував так точно, та і для тих, хто не голосував, теж а, скажіть, будь ласка, чи можуть бути заворушення проти влади в нашій армії, які пов'язані, наприклад, з цим законом? Я маю на увазі заворушення? Чи все ж таки армія буде залишатися стабільною і не буде втягнена в ці політичні перипетії саме зараз? Ніяк нічого такого нету чоловік в спокійної лодки да Пароход идет с парусами, да. Поэтому успех в делах военных. А сейчас еще у нас будет контрнаступление, я всегда вам говорил, в брянские леса. Мы уже зашли в Брянские леса. На один километр мы туда уже зашли. Понимаете, в чем дело? Там уже буферная зона Российской Федерации в Брянской области. И сейчас, как по велению сердца, как и в прошлом году, ну если мы тогда в июле, по-моему, это сделали, или в августе, уже начинаю путаться, то опять в августе мы опять зайдем на какую-то территорию Российской Федерации, и это будет супер-классное контрнаступление. Никакого бунта в армии не будет, абсолютно это все исключено сейчас. Поэтому все, все это провокации ЕС и Гончаренко, дорогие друзья. Как говорят, он очень любит мужчин. Ну, це ми обговорювати не будемо? Хай вже є, як є. Проте ще знаєте, торкаючись цієї теми, яка зараз є на всіх перших шпальтах, мабуть, в Україні так точно. Прем'єрка Юлія Сверденко в інтерв'ю Блумберг заявила, що насправді проблема корупції в Україні надто перебільшена. Вона заявила, що українці вважають хабарництво поширеним, але при цьому стикалися з ним дуже мало людей. Чи дійсно все ж таки в Україні ситуація з корупцією? как наша премьер премьер министр действительно перебильшена. Что с этого приводу может сказать нам Зори? Ну слушайте, у нас точно такая же коррупция, как в Венгрии, как в Чехии, как в Словакии, как в Испании, где все крадут, Во Франции. А вы думаете, каким образом наши олигархи покупают виллы в Испании? Просто так, знаете, за красивые глазки там или еще что-то. Mm -hmm. Коррупция на верхах во всей Европе точно такая, как и в Украине. На низах ее нет, понимаете? А у нас, к сожалению, именно на низах, в среднем сегменте есть, да, хочешь куда-то поступить, надо взятку взять. Вот этого нету в Европе. Вот что устранила Грузия, да, вот Саакашвили, что там гаишники не берут взятки. А я знаю, что сейчас у нас опять гаишники стали брать. Вернее, нет даишники, да, <laughs> стали брать взятки, да, то есть опять по-новому, да, то есть хотя они вроде с камерами ходят, но, в общем-то, говорят, что просто теперь они гораздо больше эти. Поэтому, да, Украина точно такая же коррумпированная страна, как все европейские страны на верховьях власти, иначе бы никто не, врал, не рвался во власть в западных странах, но у них нету коррупции на низшем плане, поэтому они... Без всяких взяток поступают в вузы, без всяких взяток поступают в школы. Э, везде у них все хорошо. Э, полицейскому, если ты дашь во Франции где-нибудь или в Германии взятку, ты сразу будешь арестован и отправлен в тюрьму. Понимаете, о чем дело? Вот коррупции надо у нас бороться на низшем уровне. А на высшем уровне у нас даже ниже коррупция, чем там. Добре, тоді переходимо до наступної теми, тому що МЗС Польщі звернулася до своїх громадян із закликом терміново залишити територію Росії, тому що в цій заяві наголошується, що поляки з подвійним громадянством, які саме зараз перебувають на території Російської Федерації, можуть бути примусово призвані до лав російської армії. Чи дійсно таке може статися? І чи дійсно поляки підуть проти України? Нет, поляки не пойдут против Украины. Они единственно будут возмущаться, как всегда, что их порезали, хотя они забывают, что порезали они нас. Но почему-то все это разворачивается против Украины. Почему они забыли, что, значит, было очень-очень много трагедий с их народом, связанных именно с Российской Федерацией, да? Там про они что-то, то не вспоминают. Видишь, да? не про скрылов, а у них самолет там упал это значит Смоленский, да, Смоленской области, да, где их вот именно в Смоленской области замордованы были и генералы, и эти, значит, поляки, да, польская армия вот уничтожена. Почему они не вспоминают об этом? А я хочу сказать только одно, потому что Москва сейчас платит деньги за то, чтобы они поднимали все эти трагедии Волынской резни. И поэтому они вот на этом все вот сейчас делают хайп, настраиваться. Ну а могу сказать вам, что да, это временное явление, пока это подпитывается московскими деньгами. После окончания войны у нас будет, будет полный мир и счастье с поляками. Мы договоримся и о сельском хозяйстве, и обо всем, о вхождении в Евросоюз. Ну а другим странам действительно сейчас вышел новый указ. В Москве, в Мордовии, в <laughs> Мордере этом ужасном, да, теперь призывать в армию можно круглосуточно, каждый день, 24 часа в сутки, э, на 60 секунд в минуту, понимаете, в mm -hmm. чем дело. Поэтому особенно сейчас будут много призывать азербайджанцев, понимаете. Все жители Азербайджана, кто имеет двойное гражданство, быстренько валите, э, извиняюсь за такое слово, жаргон, да, из Российской Федерации, ну и все остальные, да. Особенно будут сейчас брать украинцев. Украинцы, которые переехали в Российскую Федерацию, специально их будут брать, чтобы они сражались украинец против украинцев. Вот это все будет. Всех будут призывать в армию, кто имеет двойное гражданство. Потому что свои идиоты закончились в конечном итоге там. Переходячи до власне Росії і її впливу на Україну, хочу запитати про обстріли в найближчі сім днів. Яка буде ситуація з ними, і куди ворог буде цілитися найбільше? Ну а у нас є такі точки, як Одеса, Київ, Дніпро, Кривий Рок. Віті опять збилося uh -huh. а, от цієї ночі. Одеса позапрошлої ночі, де у супермаркет «Копейка», который ваш покорный слуга ходил, покупал провизию. Вот теперь я точно не смогу там никогда, наверное, в ближайшее время там кое-что... Да, это просто это какой-то кошмар. Я помню, когда там я кулинарию заходил там, и вот. И вот а теперь я не смогу это делать от слова совсем и никогда, наверное. Но может восстановят, может быть восстановят. А также сложная ситуация у нас будет по Сумам и по Харькову. Будут лететь Фабы, Кабы по этим городам. И сложная ситуация будет вот опять Херсон, вот эти города. Также будут залетать на Западную Украину. И на этой неделе Львов может очень серьезным образом пострадать. Буквально в ближайшие сутки, там 23, 24, 25 июля, вот прям на Львов могут лететь прям все эти шахеды, стаи, сбираться и вот все туда уничтожаться Останні рази ворог взагалі був, був прицільний в своїх ударах. Він бив по газопроводам. Що в Україні буде восени з газом, і чи відчуємо ми цю проблему, чи недостачу, як ви вважаєте? Ну вже запас у нас вже дуже великі підземні резерви сховища. і В цих сховищах уже по мосім 80 Угу. Mm -hmm. Ми встигли, в від прошлого року, Мы как-то не думали, что нас так нещадно будет бомбить наши, наши газовые распределительные системы. А поэтому как бы, летом мы не думали об этом. А в этом году уже собрали весь газ, поэтому даже если разбомбят все, что мы производим, сами газ, сховища нам дадут возможность продержаться целую зиму. Переходячи до більш приємних спогадів, всі ми спостерігали за боєм Олександра Усика. А проте зараз ширяться чутки, що він після завершення своєї боксерської кар'єри може піти в політику. Все ж таки, чи планує Олександр Усик йти в політичну систему України? І чи є в нього, наприклад, амбіції президента? Ну я ще год назад на своєму каналі «Влад Рос» об цьому говорив, що Усик піде в більшу політику. И что его амбиции не будут. нибудь помните, там была информация, что он там министром спорта пойдет. я, не, нет, нет, ребята, Усик на это не пойдет. Он может пойти только на президента. Поэтому подписывайтесь на мой канал, есть такой канал в Ютубе, Лапрос, да. А также заказывайте натальные карты, годовые соляры. По вайберу WhatsApp можно легко мной связаться. Плюс 38 063... 524 63, 24 всегда к вашим услугам. А Усика действительно есть очень большой шанс пойти в политику и все-таки нестандартно, неожиданно, если будет хорош, хорошая выборочная кампания, она да, у него стать президентом. Но у него вот буквально сейчас на днях появилась очень интересная дама. Я всегда говорил, что Юлия будет с новым премьером. Вот Юля она и стала новым премьером. Это уже не Тимошенко. Вот, и у нее, конечно, королевская комбинация. Она очень хитрая, а у нее Хирон очень серьезно. Труфалдина из Бергама связан с этой планетой. Да? Я служу двум господам, я совсем подыгрываю, я со всеми соглашаюсь, я прикидываюсь дурочкой, что я иду на все условия. и своего патрона Ермака, там и все, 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 я сделаю там. Но в один прекрасный момент она может изменить всю свою систему ценностей вернее, подыграть под свою систему ценностей, потому что символ политики Сатурн у нее в зените гороскопа, а Юпитер в Водолее символ власти, восходил в момент рождения. Поэтому, дорогие друзья, я делаю очень интересный для вас прогноз. В ближайшие десятилетия Юлия, она же Свериденко, станет президенткой Украины. И именно при ней Украина станет иметь очень большое благосостояние. И именно при ней, вот только надо ее избирать, вот, в ближайшее будущем десятилетие, чтобы Украина стала большой Швейцарией восточной Европы. Mm -hmm. Дуже интригующий прогноз, будем спостерігати, конечно, что за ситуацію в Украине. А, тем не менее, пока что... Притула... первый указ, я немножко перебил, Ее первый указ. Mm -hmm. Не трогать никого в течение года, никаких проверок и маски шоу. Блистяще, можно аплодировать. <гум> Зрозуміло. А, повертаючись до свого запитання, ми бачили, що Притула закликав не виїжджати з України українців, тому що після війни тут будуть дуже великі зарплати. Чи дійсно це так? Так, да, дорогі друзі. золотий збір Золотого Сатурна починається в 2030 році. Період Сатурна. который связан uh, с если uh, авистийской астрологией, с ведической астрологией, начинается период золотого сатурна в доме финансов и денег у нас 2030 года. До 2029 года продолжается период Юпитера, находящегося в доме войны, разрушения, смерти и ужаса. И он закончится только в 2029 году. Вот, властным про войну. Що кажуть зорі? Що кажуть планети про те, коли і яким чином на сьогодні є можливість закінчити війну в Україні? Я вам хочу сказати більше: наша влада готується к виборам 26 октября. Практично прийнято рішення об окончанні цієї війни. Угу. А війна може закінчитися після зустрічі в Китаї, Дональда Трампа і Сі Цінпіні, орієнтовачний сентябрь-октябрь. Дорогие друзья, решать окончание войны будет не какой-то или Путин какой-то, не, не, даже Владимир Зеленский, их никто вообще спрашивать не будет. Будут решать два бонза мира. Дональд Трамп и Си у которого рак, последняя стадия, у него был инфаркт 25.05.2025, подкосил его полностью здоровье. Он теперь никуда уже не приезжает, ни на какие Бриксы уже не, не едет. Вот, видимо, что-то подмешали ему в Москве на Красной площади, где он находился на день Парад пара Победы, да, помните, uh -huh. там, Победоносие это было. Я всегда спрашивал, что должно случиться 25.05.2025, когда Сатурн войдет в ловель. Он должен замораживать и останавливать войну. Инфаркт Си Цзиньпиня случился именно в этот день, и все. Си Цзиньпинь — это именно тот человек, который поддерживал Значит, войну, и мы сейчас узнали об этом, что Китай против, Ван Ин сказал, что не хочет завершать войну, и чтобы Россия проиграла, мы теперь понимаем, откуда ноги растут. Именно смерть Си Цзиньпиня, а в ближайшее время она произойдет, ему осталось не больше года, и он должен завершить все эти дела. Если Дональд Трамп любит Си завершать, война закончится прямо в один день. Да? И, кстати, именно 1 сентября Сатурн выходит из знака Овна, возвращается в знак Рыбы, а Рыба это нефть и газ, полная эмбарго Российской Федерации по нефти и газу. Ось такі справи. Дякую вам за ваше передбачення і за нашу розмову. Друзі, від вас ми як завжди чекаємо вподобайок, коментарів під цим випуском. Можете писати свої запитання на майбутні зустрічі. Також підписуйтесь на наш канал, також на канал нашого гостя. Всі посилання будуть в описі до цього відео. Тисніть на дзвіночок, аби не пропустити свіжі випуски. І звісно, що бережіть себе та донатьте на ЗСУ. Побачимось.